Мы выступаем на Арму. Немедленно. Здесь вонь, как в хижине пивовара. Я сделаю из Абата кровавого орла. Я усыплю север черепами их королей. Довольно. Если ты ворвешься в Арму, как берсерк, они распнут тебя, как своего Христа. Увы, мой король. Осадные орудия, что ты потребовал, остались в Арме. Хель, забери Абата. Эти орудия должны были показать мощь Дублинской короны. Забудь о коронах. И поддержи Флана. Верховный король станет могучим союзником, если ты поможешь ему. Откуда берутся эти орудия? Кто снабжает Арму? Пираты, что служат тайному братству друидов. Они хозяйничают у северных берегов. Поровну грабят и торгуют. Это часом не те друиды, что зовутся детьми Дану? Да, это они. Их главу зовут Семя. Теперь ты сможешь их выследить. Удачной охоты. Если это все, мой король, я вернусь в свою лавку. Я соберу всех, кого смогу, и присоединюсь к Флану. Вместе мы отомстим за моего отца. Ты унаследовал его силу. Если найдешь ее в себе, станешь вождем. Что такое? Обожаешь кусты? Что?
Боже! Что происходит? Копошишься, сволочь! Постой!
Это те самые торговцы оружием. Нужно быть осторожным.
Не сбежать! Тебя не спасла. Итак, аббат ведет детей Дану. И царит, и епископ. Что за бог примет его после смерти? Тор дал мне сил.
А, Эйвор. Шихфрик говорит, ты охотился на северных пиратов? Они снабжали Арму оружием. Но отныне им не до нее. Бог и вправду с нами. Элган слабеет и скоро изведает суд Божий. У тебя хватит людей взять Арму? Да, спасибо Шихфриху. Он собрал викингов со всех уголков Ирландии. Как ты уговорил на это норвежцев? Сказал, что после боя их ждет монастырь, полный серебра. Твой отец никогда не пообещал бы такого. И не сумел бы собрать столько людей. Мы не можем завоевать сердца людей, разрушая их дома или церкви. Но теперь воины согласились идти в набег. Если им отказать... Позволь мне. Думаю, на этот раз кое-что можно и сжечь. Говори. Напав на нас в Клохере, Эоган не был милосерден. Он сжег и Кашулор, чтобы показать, на что готов пойти. Теперь наш черед прибегнуть к огню и дыму. Пусть все узнают, что грозная Арма пала. Делай, что должно, но держи своих в узде. Убивайте только врагов и не трогайте церковь. Я все исполню, мой король. Есть еще кое-что. Аббат Эоган возглавляет детей Дану. Значит, отравление, засада — все это часть гнусных замыслов Эогана. Мы очистим Арму от этой скверны. Шихфрих и я подготовим людей. Приходи, как сможешь. Встань так, чтобы видеть все, мой бард, и воспеть эту битву. Спасибо, что не стал говорить о моем прошлом. Прошлое в прошлом. Нас ждет будущее. Клянусь, Эйвор, ты будто и правда герой древности. Позволишь ли сложить песню о твоих подвигах? Да, после того, как я их завершу. Время власти тебе к лицу. Я очень рад. Оно тяжко, как этот новый доспех. Я тебе завидую, Эйвор. Когда все закончится, ты сможешь делать, что хочешь. Я иду, куда меня ведет судьба, Шихфрих. Никому не дано ее избегнуть. Быть королем не самый тяжкий жребий. Благодарение Богу, мы пополнили войска. Благодарить нужно и Шихфриха, король. Да, я об этом не забуду. Славный юноша, хоть и не столь опытен, как его отец. Значит, ты научишь его быть королем и при дворе, и на поле битвы. Идем, вытряхнем лживого аббата из его норы. Да, Эоган ответит за все, что сделал. Защитников меньше, чем я ожидал. Эти трусы прячутся за стенами. Ударим, пока нас больше. Выступаем, но будем настороже. Бог хранит тех, кто прав. Другого пути нет! Ломай ворота! Мои люди готовы. Им нужен вход в крепость. С этой тварью я справлюсь сам! Тебе не выжить! Эй, не стой! Ugh!
Люди готовы. Им нужен вход в крепость. Вперед! За мной! Сюда! Стреляй в эту сволочь! Что? Найти способ поднять эту решетку! Что это?
горит! Пусть огонь взовьется до небес! Поджечь крыши! Расплата за грехи! Знал.
боги, они безумны! Помоги с этой дверью! Оставь храм Божий, Флансина, или изведаешь гнев Господень! Ты осквернил это святое место. Тебя следует изгнать, как дурную хворь. Бог мне судья, не ты. Ты мнишь себя христианским королем, но берешь на службу псов и язычников. Не смей упрекать меня в лицемерии. Я знаю, что ты глава детей Дану. Правда? Тогда ты знаешь, что побежден. Мои дети повсюду. Даже при твоем дворе. О чем ты говоришь? Киара стала бы высшей жрицей, будь она осторожней. Но она призвала силы, что не смогла подчинить. Не слушай Флана. Он хочет сбить тебя с толку. Не диво, что она прижилась при твоем дворе. Она всегда любила тех, кто у власти. Ты лжешь, тварь! Любовь не видит грязи и порока. Если не спускать глаз женского зада, легко ослепнуть. Нет стыда в нежелании марать руки об эту мразь. Припоручи мне этот труд. Это Божий труд. Воины, ко мне! Не своди с иною породою. Поле твоего не засевай двумя родами семян. Не читай мне писание, дьявол. Да пылает вечно твой гнусный язык, да набьют черти твою глотку битым стеклом. Нет. Ты бы предпочел песни твоей придворной ведьмы. Если она умолчала о детях Дану. Что еще она от тебя скрывает? Ха! Он и в смерти жаждет отравить твой разум, король. Не верь ему! Но вдруг это правда? Лучший лжец мешает правду с ложью. Если Киара и была с ними, давно отреклась. Конечно, ты прав. Этот смрад путает мои мысли. Выйдем на свет Божий, на свежий воздух.
Это прекрасная земля. А мы хранимы Богом. Весть о нашей победе помчится! Точно ветер! Я не смог предотвратить грабежи, мой король, но позаботился, чтобы людей не тронули. Ха-ха-ха. Барды воспоют Верховного Короля, что очистил церковь Армы, и Короля Дублина, что бился с ним рядом. И того, кто пришел из земли героев, чтобы помочь им одержать победу. Всех будут помнить. Равно и живых, и павших. Thank you.
Þá mun allt fara skjótt. Má eigi láta eldur deyja. Þá mun í drykkurinn eigi bakna mús. Haraldur er Haraldur. Megi eigi gera neitt. Eigi mátt ganga í gegn og sjá hvað afla muni koma að. Þar búa við nú höllinnar. Многие земли... Thank you.
все на сегодня. Увидимся. Thank you.
Готово? Вот, возьми омытый кровью янтарь. Я ощутила их смерть. Каждую. Что ж, вари свое зелье. О, я сварю. Я ждала этого с первой нашей встречи. Ты сулила мне силу. Копье. Оно скоро будет твоим. Но сперва одолей Балора. Об этом ты не сказала. Ты не знаешь Балора? Он жар, засуха, злое солнце, что сошло на землю. Впервые о таком слышу. Многих сгубил он. Но Воден должен устоять. Балор уязвим там, где его пронзило копье, что зовут Габолг. Ты готов к сражению? Еще не время. Я приду, когда буду готов. Это ты? Теперь ты готов к битве с Балором? Дай мне зелье. Пей до дна, и все вспомнишь. Балор стар, как сам мир. Он есть хаос. Победишь его, копье твое. Много столетий я терпеливо ждал тебя, Фьёльнир. Я пришел за твоей силой. Так попробуй взять. У тебя нет одних глаз, коль ты веришь, что...
Я гнев самого солнца. Ты обратишься в пепел. Я гнев самого солнца. Ты обратишься в пепел.